Mercedes Vito вот с такой простой магнитолой. Ну, я думаю, что это относится и к магнитолам с сенсорным экраном, да, по более крутым и продвинутым. Идея такова, что на неровной дороге прям сильно стал скрипеть. Мне это очень не нравится. Я терпеть не могу все посторонние звуки. В общем, сейчас попробуем вытащить, посмотреть. Возможно, что-то где-то подложить, еще что-то. Ну и заодно посмотрим, что у него за входы сзади, точнее входы-выходы. В общем, что можно подключить из музыки, помимо штатных передних динамиков. Я уже снимал не раз, поэтому по старой памяти. Ну, лучше всего, конечно, это пластиковой лопаткой сделать. Но идея такова, что в одном из моих видео там есть фотографии клипс. Здесь. Ну, вынимается довольно просто. Главное это делать аккуратно и не спеша. Обратите внимание, пошло не совсем правильно. То есть вот здесь у нас входит хорошо, а вот здесь у нас стало отделяться. То есть, грубо говоря, вот этот воздуховод должен оставаться на самой рамке. То есть мы поддеваем его, плохо видно, к сожалению, но когда будете разбирать, мы его поддеваем вот отсюда, чтобы не только рамка отделялась, но и вместе с воздуховодом. Вот так. В общем, вышла она вот так. Блок управления климатом вывалился из рамки, хотя по идее он должен держаться в рамке. То есть он держится именно за рамку. Вот здесь ему держаться не за что. Ну, ничего страшного. Потом, прежде чем рамку ставить на место, мы климат ставим на место. Ну, здесь дальше мы отстегиваем разъем аварийки. И здесь два разъема. Аудиовход и USB порт. Чтобы, чтобы можно было снять рамку, и она нам не мешала. Чтобы вам было легче снимать. Показываю, где находятся клипсы. Вот они по кругу. Просто обыкновенные пластиковые клипсы. И вот здесь еще, вот в районе печки, слева и справа, две такие достаточно жесткие металлические клипсы. Вот, а теперь ради чего разбирали. Вот ее просто трогаешь в руках, она вся скрипит. Честно говоря, даже не знаю, как это исправить пока. Ну, что-нибудь придумаем. Смотрите, что у нас получается. Вот это скрипит часть, то есть мы поубирали все, но она скрипит не сильно. Основной скрип у нас вот он. То есть вот эта центральная часть, там где у нас кнопка аварийки по центру, она прям... А убираем, тишина и покой. Ладно, сейчас попробуем что-нибудь подложить или подтянуть. В общем, все клипсы, все зацепления пробрызгали силиконовой смазкой, так чтобы трение пластика о пластик было минимальным. Посмотрим, что из этого выйдет. Ну а то, что испачканное снаружи, ну, сейчас, когда все соберем, аккуратно все вытрем. Смотрите, что получилось. Все поставили на место, излишки силиконовой смазки вытерли. И мне кажется, замечательно. То есть, ну, небо и земля с тем, что было. Вот. Теперь понаблюдаем, как долго продержится эта тишина в салоне. Вот. Ну, в любом случае, то, что есть, это гораздо лучше того, что было.